Где-то вдали от всего спрятано маленькое королевство, в котором живут эльфы и феи. Все его обитатели очень-очень маленькие. Я эльф Бен! А я принцесса Холли! Давайте играть! Нас, подожди! Маленькое королевство Бена и Холли. Сегодняшнее приключение начинается на лугу. Большие Бен и Холли. Лови, Холли! Лови, Бен! Давай играть в футбол. Давай, я сделаю мячик чуть побольше. Стой, он же у меня в руках. Не бойся, Бен, я осторожненько. Я стал большим! Прости, Бен, это случайность! Мы не сможем играть вместе! Ладно, я и себя сделаю большой! Класс! Мы оба большие! Кто это? Большие люди идут! Надо спрятаться! Боюсь, не сможем! Мы же большие! Что же нам делать? Это же Люси! Привет, Люси! Привет! А кто вы? Люси, это мы! Бен и Холли! Да, но вы большие! Я нас с Беном заколдовала! Ого! Здорово! Я здесь с друзьями Кэти и Ясмин. Хотите, познакомлю вас? Но большие люди не должны знать о маленьких, о нас. Но я же вас знаю. Ты особенная. Не бойтесь, вы совсем как большие, они не узнают. Ладно, но мы не должны открывать им секреты эльфов и фей. Привет. Привет. Это мои друзья Бен и Холли. Я Ясмин. А я Кэти. Мне очень нравится твой костюм феи. Спасибо. А где ты живешь? В волшебном замке. Ты живешь в волшебном замке? Эй, Холли! То есть я живу в доме. А где ты живешь, Бен? Я живу на дереве. Где? То есть в большом доме. Мы зовем его деревом. А я тоже живу в большом доме. Но мы его зовем просто домом. Отличный костюм эльфа, особенно эти уши. А вы что так оделись, для маскарада, да? Идите все сюда, давайте играть. Кэти, лови! Лови, Ясмин! Тебе, Бен! Ой, слишком далеко. Не бойся, я поймаю! Ух ты! Ты так быстро бегаешь. Да, и высоко прыгаешь. Это потому, что я эльф. Бен! То есть, потому, что я спортсмен. Холли, ты быстро бегаешь? Нет, но я летаю. Холли, хорошенько подумай, ты же не можешь летать. О, да, но я волшебница. О, магия. Я очень люблю волшебство. Покажи-ка нам фокусы. Ты точно волшебница, Холли? Конечно. Ты в этом уверена? Да, фокус-покус. Ух ты. Холли, ты выдаешь им, что мы необычные большие люди. О, прости. Просто потрясающий фокус. Как это вышло? Это что, мячик такой? Это секрет. Волшебники никогда не выдают свои секреты. Люси, пора домой. Это мой папа. Нам пора бежать. Приятно было познакомиться, Бен и Холли. Пока! Пока! Пока-пока! Бен, вернуть нам с тобой нормальный размер? Нет, мне так нравится. Я вообще больше не хочу быть маленьким. Я тоже. Там-ти-там-ти-там-ти-ди, дерли-дерли-ду. Привет, Стробери. О, великаны. Вернись, Стробери. Не бойся нас, Стробери.
драконы с большими ногами. Никогда не знаешь, куда они наступят своими ножищами. Всем привет! Не бойтесь нас! О, Бен и Холли, вы такие большие! Просто Холли нас увеличила! И мы будем большими! Это, конечно, чудесно! Но не могла бы ты поднять ногу? Ой, я наступила! Простите, мистер мэр! Все нормально, принцесса Холли. Но если хотите быть большой, пожалуйста, следите за своими ногами. Холли, пора домой! О, это няня! Всем пока! Бен, пора домой! Это моя мама! До завтра! Ноги, ноги, ноги! Ой! Мог наступить. Простите. Пока! Пока! А-а-а! Великаны! Бей тревогу! Великаны! Великаны! Запирайте двери! Не бойся, мам! Это я! О, Бен! Как ты стал таким большим? Ну, Холли меня увеличила! Ты не сможешь войти в дом! Холли может тебя уменьшить? А я не хочу! Я решил остаться большим навсегда! Что ж, это твоя жизнь, сынок. Хочешь поужинать? Да, очень! Сегодня на ужин чудесный огромный пирог. Держи-ка. А нет ли чего-нибудь побольше? О чем это ты говоришь? Пирог и так огромен. А, боюсь, мой животик стал больше, чем был. Твоему животику придется обойтись. Я привыкла кормить Бена эльфа, а не Бена гиганта. Привет! Я дома! Гигант! Гигант! Это же я! Не может быть! Холли! Что с тобой стало? Я себя увеличила, и я хочу остаться большой. Следи, куда ставишь свои большие ноги. Ой, Холли, ты могла наступить на няню. Ой, прости, няня. Холли, ответь мне, ты уверена, что хочешь остаться большой навсегда? Да! Уже пора спать. Милая, как ты уляжешься в свою кровать? Я знаю, мама. Я буду спать здесь. Ну, хорошо. Милая, ты замерзнешь. Может, я наколдую тебе огромный спальный мешок? Да, класс, няня. О, чудесно. Я буду спать здесь, под звездами. Засыпай, Холли. До утра. Ах, как удобно. Надеюсь, Бен тоже нашел себе местечко для сна. Вызываю эльфов! Бросайте игрушки! Нам нужен огромный спальный мешок! Ясно! Для кого мы шьем этот огромный спальный мешок? Для Бена! Он же стал великаном! О, дети стали так быстро расти! Бен, хватайся и тяни! Спасибо вам всем! Пожалуйста, Бен! Эльфы умеют шить огромные спальные мешки! А мы эльфы! Не дуй в рог, пока ты большой! Все, засыпай! Пока! Спокойной ночи! Как здорово быть большим! Скорей бы уже утро! Принцесса Холли, пора вставать. О, где же ты? Я здесь. Чары рассеялись, и я снова маленькая. Не переживай, Холли. По-моему, размер не так важен. Посмотрю, уменьшился ли Бен. Бен, ты где? Я здесь. Чары рассеялись за ночь. Мы снова маленькие. Зато теперь вы сможете позавтракать. Да! Да! Завтрак! Спасибо, мам! Я и не знала, как проголодалась! Хорошо быть снова маленьким! Точно, Бен! Бен! Холли! Это же Люси! Хотите поиграть? Привет,
точно! Мы решили, что маленькими нам быть гораздо лучше. Вообще-то, мне тоже нравится, что вы маленькие. Вы такие, какими должны быть эльф и фея. А ты такая, каким должен быть человек.